Всем привет! С вами Варидей. Сегодня я буду снимать видео про уход моей кожи, про уход моей головы. Ну что ж, поехали. Ребят, я нахожусь в ванной комнате. Сегодня я вам покажу, как я ухаживаю за своей кожей, лица, глазами, головы и ручек. Я включу. Я включаю воду. Беру мыло. Мою руки. Вытираю. Теперь давайте займемся моим лицом. Лицо я обычно скрабирую так как кожа сейчас у меня чувствительная, я не хочу ее повреждать. И мне понадобится тоже было только чуть-чуть другое. И сейчас я буду умывать им лицо. Я уже умыла лицо, я его опять вытираю. Вы спросите меня, зачем я постоянно включаю воду, выключаю воду. Я хочу немножечко экономить. Да. Теперь приступаем к чистке наших прелестных зубов. Да. Я использую вот эту вот четочку. Вот. Алгейс, это не реклама, это не реклама. А вот у меня синенькая, мама розовая. Я люблю синий цвет. Так. Открываем. Просто у меня зеленая. И Вася, Я уже почистила зубы. И давайте поменяем немножечко локацию. Сейчас я буду, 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 буду делать себе причесочку и ухаживать за волосиками. Погнали! Мы поменяли локацию. И сейчас я буду расчесываться. И вернусь, когда расчешусь. Я расчесала волосы. Теперь я наношу спрей принцесса. На корни лучше не наносите. На голову сразу, что-нибудь, ну чуть-чуть, прям чуть-чуть. Буквально три там пшика на корни. Так можете сделать хоть 20. хоть пятьдесят. Сейчас я расчесываю волосы уже со спреем. И вернусь, когда сделаю хвостик. Ребят, я уже сделала себе хвостик. И на этом хвостике я сделаю косичку при помощи этой резиночкой я ее сфиксирую. Сейчас вернусь. Я уже сделала себе хвостик и косичку. Сейчас я буду прыж, пры, на себя вот такими духами от Поли. Точнее, Харабанда. Надеюсь, вы что-нибудь поняли. Я беру пшику два раза на голову. Вкусно пахло. И один раз пшику. Точнее, два. Бывает. Ой. Сейчас мы перемещаемся в другую обстановку, чтобы я сделала себе небольшой маникюрчик. Мы переместились ко мне на рабочий стол. Сейчас я беру вот этот вот лак прекрасный и крашу им свои ноготочки. Накрашу первую руку, вернусь, накрашу вторую руку, тоже вернусь. Вот я уже накрасила первую руку. Он, как видите, бесцветный, на кисточке тоже. Кажется, что белый. Все, я уже накрасила свои культяпки. Вот так вот выглядит прозрачным цветом. И сейчас я все закручиваю. И мне надо лишь только намазать свое лицо кремушком от невея и губки бальзамом, а также мои веки нужно намазать детским кремом. Когда я все это сделаю, я вернусь. Я уже все сделала, вот такая я красивая. И на этом было все. Всем пока-пока.